Большая теплая кружка американо. В углу бесхозный фортепиано. Наверное, скоро порастет бурьяном. Но будь я пьяный, я бы играла всю ночь на нем. Без умения, нарушая тишину, мелодию только одну. А она, поднимаясь к сводам потолка, каплями бы свисала и падала вниз на обшарпанные столы с густотой и цветом свежего еще молока, и заполняла собой все пустые углы, и билась бы на пол с истошным звоном струн арфы, натянутой тетивою, готовой к бою. Звук саксофона отдавался бы эхом, когда ты наедине с мыслями и самим собою, музыка кстати, и все не к спеху, заполняя глухую пустоту души, когда нужно что-то решить.